читаю буквы. Я ухожу мало гулять. И мало хожу в магазин еще. Ты счастлив? Да. А почему, как ты думаешь? Ну, потому все у меня хорошо. Что? Всего хорошо. Все хорошо? Да. А что это такое все хорошо? Это все приятно. А что такое приятно? Приятно. Ну, это значит нравится тебе. А что значит нравится? Значит, тебе понравилось что-то там. Значит, ты счастлив, потому что тебе что-то понравилось. Да. А что именно тебе понравилось? Ну, мои игрушки всякие. Я люблю гулять. Мне нравится быть дома, новые игрушки. Мне всегда подарки дают, когда у меня нет дня рождения. Вон идет. Ау, здесь. А солнышко тебе нравится, которое на небе светит? Солнышко, которое с утра встает и говорит тебе доброе утро. Это не существует. Не существует? Нет. Как не существует? Ну, сейчас его нету, но вот облаков не будет, и солнышко выглянет и скажет тебе привет. Ты говоришь ему привет, солнышко? Говоришь? Нет. А почему? Я его не слышу.